Шкода Суперб. Лідерство як новий досвід. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что першило, да? Давайте. Да, чуть не закашлялся. Много говорил очень сегодня. Может, принести? Нет. Ну что ж, Путин действительно очень много говорил все это время перед тем, как записать поздравления для женщин к 8 марта. Ну и в это самое время Путин обсудил с эмиром Катара агрессию США и Израиля против Ирана. Поговорил по телефону с королем Бахрейна. Также они, значит, находятся в постоянном диалоге и контакте с Ираном по теме эскалации. Конечно же, я только в этом всем списке не вижу одного, чтобы Путин позвонил Трампу и сказал: так нельзя. Ну и свою вот эту вот озадаченность и обеспокоенность выразил тому, собственно, кому нужно было. Но нет, не в этом случае. Игорь Александрович Яковенко, я приветствую вас в нашем эфире. Екатерина Валерьевна, здравствуйте. Злые языки поговаривают, что пропаганда подставила Владимира Путина и выставила вот это вот видео, где он, закашлявшись, не может нормально с первого раза поздравить женщин. Но мне кажется, что не все так однозначно и не все так просто. Вы знаете, я понимаю, я очень хорошо понимаю тех экспертов, тех журналистов, тех аналитиков, которые, так сказать, там в микроскоп, в лупу, в бинокль рассматривают любой сюжет, пытаясь все-таки усмотреть, что ну вот скоро сейчас вот поднимется мускулистая рука, значит, российской номенклатуры и свергнет его. Ну, нет этого, понимаете? Не надо искать в темной комнате черную кошку, если ее там точно нет. Ну, нет этого, понимаете? Нет. Никаких признаков. Человек, Путин, не очень молод, он всего-навсего там на года два, по-моему, моложе меня, поэтому я хорошо понимаю, что в его возрасте можно закашляться. Никаких признаков, там, я не знаю, какой-то катастрофы физической, а вот такими вот утечками, что он там закашлялся, запершился, этого не приблизить. Ну и, собственно, давайте уже тогда, почему Путин думает о том... Ну, просто здесь, да, кроме того, что теории заговора начались о том, что Путин как будто бы очень сильно болен и не сегодня, а завтра, тут еще, я так понимаю, есть история про то, что он обычный человек, что он тоже умеет кашлять, что он тоже умеет там... пить, есть, ну и, собственно, вот как бы такой вот он свой рубаха-парень. Но есть, конечно, нюансы. Давайте про те события, которые, собственно, мир интересует сейчас больше всего. Это, конечно же, Иран. Несмотря на то, что Дональд Трамп сказал, что война в Иране закончилась, конечно же, победой Соединенных Штатов, но есть несколько нюансов. Во-первых, в Иране выбрали нового аятолла. Во-вторых, Путин уже как бы ему позвонил и сказал, пожелал всего наилучшего. Я так понимаю, что он предвкушает ему или же пытается... немножечко передать, что его ждет, и как бы говорит о том, что встреча с отцом будет не такой долгой, как ему казалось бы, потому что, собственно, может произойти намного быстрее. Но, тем не менее, идем по длинному пути. Война в Иране – это не наша война. Иран больше партнер все-таки Китая. Именно дешевая иранская нефть помогает китайским производителям быть конкурентоспособными в мире. И вот если так разобраться, то по итогу, если вот так предположить, что Иран исчезнет, как государство, как союзник там, России, и Китай станет союзным США, России будет проще продавать свою нефть в тот же Китай. И не только Китай. То есть, если так разобраться, с точки зрения чисто военной, нападение США на Иран нам выгодно. Неожиданно. Как-то мы пришли к тому, что Иран союзник, друг, брат, мы никогда его не бросим. Буквально вот
несколько недель назад мы слышали Трампу, эту историю. возможно, это моя реконструкция событий, показалось, что он может договориться за спиной Тегерана с Москвой по поводу того, что предпримет агрессию против Ирана. Но, первое, мы знаем принципы правила «своих не сдаем», а у нас с Ираном тоже стратегическое партнерство, не совсем того плана, как с КНДР, но, в принципе, недалеко. Мы срочно достраиваем, я бы сказал, систему военно-политической стабильности всей Евразии. И в этой системе, естественно, Кремль никогда не поступит с Ираном. Никогда. Никакая здесь реальполитика не сыграет. Иран для нас не просто выход на Армению, потому что он тоже партнер Армении, не просто стабильность Кавказа, но в том числе еще и развитие нашего с вами благосостояния, дорогие слушатели и зрители. Вот буквально еще вчера мы говорили о том, что Иран – это близкий друг и партнер, а сегодня уже говорим о том, что, оказывается, России выгодно то, что США напали на Иран. Вы знаете, вы сейчас показали двух персонажей. Один – это «Комсомольская правда», пропагандистский канал. Это было сказано за некоторое время до войны, и говорилось о том, что русские своих не бросают. Русские своих бросают всегда. Об этом можно спросить и у Асада, и у Мадуро, и сейчас вот у Айталы Али Хаменеи. Так что здесь все понятно. Что касается Юрия Подоляка, этого украинского предателя, который сейчас обслуживает российский режим, то, понимаете, человек должен отрабатывать свою пайку. Он должен рассказывать о том, что все, что не делается, все на пользу России. Тут есть, конечно, проблема, связанная с тем, что руководит всей вот этой вот громадной военной операцией человек, которого зовут Дональд Трамп. Понятно, что он не всем руководит, по счастью. То есть еще ЦРУ, есть еще Моссад, есть еще целый ряд умных людей, которые в этом участвуют. Но общее руководство осуществляет и политический менеджмент осуществляет человек, которого иначе как дураком назвать невозможно. То есть он умудряется делать все ошибки, которые только можно сделать. И поэтому, возникают громадные проблемы. При той невероятной концентрации сил и средств, которые сейчас направлены против Ирана, человек действительно умудряется все-таки сделать так, что исход этой большой войны не вполне определен. Потому что Иран-то не делает, если не брать основную ошибку, само существование теократического вот этого чудовищного режима, то для своего сохранения Иран делает все возможное. И, в общем-то, делает все достаточно правильно. То есть он создает хаос. Он сейчас сделал так, что цены на нефть взлетели до $120 за бочку. И это означает, что все мировое сообщество уже, показывает пальцем на Трампа и крутит пальцем у виска. Ты что, с ума сошел, что ли? Ты что там устроил? И в этом смысле, конечно, Путин торжествует, потому что, естественно, в какой-то степени это пополняет бюджет России, позволяет ему еще больше и дальше продолжать войну. Поэтому, конечно, в чем проблема всей этой истории со стороны Трампа? Во-первых, он не смог внятно и членораздельно объяснить американскому народу, зачем ему эта война. И в результате большинство американцев против этой войны, что существенно сокращает возможность Трампа вести эту войну. Потому что придется вести войну, которая не популярна, довольно сложно. Второе. Он умудрился предать протестующих в Иране, когда в январе еще погнал их на пулеметы КСИР, после чего сказал, помощь уже в пути, в результате помощи никакой не было. В результате было убито порядка 50, как минимум 50 тысяч протестующих. Это цвет иранской нации, которые могли вполне быть, так сказать, что называется, сопровождением, протестным сопровождением всей этой операции. Ну и, наконец, достаточно невнятные сигналы, которые он постоянно издает. То ли он собирается менять режим, то ли он собирается лично назначить Рахбара. Сейчас опять непонятно. И понимание того, что на самом деле Трамп – это человек, который может в любой момент соскочить, это понимают все. Это понимают курды,
которых Центральное разведывательное управление и Моссад пытаются, так сказать, организовать в качестве боевой силы, ну, частичной, хотя понятно, что курдская вооруженная оппозиция не может полностью заменить наземную операцию, но хотя бы начать раскол Ирана, то есть ударить в спину корпусу стражи исламской революции, вооруженные отряды курдов могут, в принципе, там есть ресурсы, поскольку действительно есть сообщающиеся сосуды между курдами Ирака и курдами Ирана, то шансы на то, что в какой-то степени курды могут начать бить в спину корпусу стражи исламской революции. Но они не верят Трампу. Просто здесь на самом деле история взаимоотношений такова, что веры Трампу нет. И в этом проблема. Доверие – это на самом деле материальная сила. Доверие – это тот ресурс, который конвертируется в очень серьезные материальные вещи. В решимость, в готовность сотрудничать и так далее. Трамп умудрился разрушить доверие до такой степени, что это сказывается серьезно вот на этой операции. Поэтому действительно вот то, что этой операцией руководит Трамп, и он является сейчас фактически политическим прикрытием этой операции, это очень плохо. Поэтому теоретически действительно сейчас не очень понятно, чем это все закончится. Конечно, если брать только чисто вот соотношение сил, то иранский режим должен быть ликвидирован довольно быстро. Но с учетом невероятной его вязкости, невероятной прочности этого режима, это не надо отрицать, это просто факт. Мы видим, что это просто как такая гидра. У нее отрезается голова, вырастает 100 новых. И, в общем, рассчитывать на то, что этот режим сам по себе от ударов с воздуха падет, невозможно. А вот с наземной операцией большие проблемы. Поэтому, вот эти вот люди, которые радуются тому, что это режим на пользу России, радуются напрасно. Потому что, на самом деле, взлет цен на нефть, он, конечно, есть, но он временный. Ну, а в конечном итоге то, что происходит здесь сейчас, так сказать, и то, что вот прямо сейчас этот самый путинский режим оказывает поддержку. Он же, так сказать, дает разведданные, это все знают. Это, конечно, создает определенные проблемы во взаимоотношениях между путинским режимом и странами Ближнего Востока, с одной стороны. Ну и американцы наверняка Трампу тоже скажут: смотри-ка, что твой Путин делает. Он сейчас фактически наводит иранские ракеты на американские базы. Это хорошо или плохо? То есть, на самом деле, я думаю, что у американцев много что стало предъявить Трампу после этой войны. И именно благодаря Путину. Так что ситуация плоха и для Трампа, и для Путина. Да, Иран признается в том, что Россия предоставляет ему разведданные для ударов по американским целям, в том числе по военным кораблям и авиации. В России Песков сказал о том, что нет, никаких данных не передают. В Иране говорят, да, передают, и очень даже хорошие. Реакции Соединенных Штатов мы на это еще пока не услышали. Но в это самое время Майк Уолтс, у которого спросили на телевидении, почему США снимают санкции с России, и что это поможет России финансировать войну против Украины, почему администрация Трампа помогает России в этот момент, когда не должна была бы. Он сказал, что это 30-дневная пауза, которая это просто здравый смысл. Он позволит миллионам баррелей с торговых кораблей отправиться на индийский НПЗ. Это будет временная проблема, это краткосрочная боль ради долгосрочной выгоды, чтобы Иран больше не мог брать в заложники мировые поставки нефти. Мы устранили такую возможность. Не знаю, как одно связано с другим у Майка Уолтса в голове, но тем не менее. В момент, когда Дональд Трамп должен был спросить у Путина, почему, Дональд Трамп приостанавливает санкции на 30 дней и говорит: продавайте нефть, зарабатывайте.
Ну, то, что Трамп является реальным союзником Путина, это было ясно с самого начала. Именно Трамп приостановил финансовую помощь Соединенных Штатов Америки Украине. Именно Трамп заблокировал, еще будучи кандидатом в президенты, заблокировал выделение 62 миллиардов долларов. Именно Трамп фактически тормозит предоставление Украине так необходимых ей ракет для ПВО. То есть именно Трамп постоянно пытается представить Украину как главный тормоз к прекращению войны. Фактически, если вот не знать, что происходит на самом деле, а послушать Трампа, то получается, что эту войну начала Украина, и лично Зеленский ее продолжает и хочет ее продолжения, а Путин очень хочет ее прекращения. Ну, то есть действительно, Трамп и в плане риторики, и в плане конкретной политики выступает как союзник Путина. Он не может выступать как реальный союзник Путина, просто настоящий союзник, там, представлять Путину оружие и так далее, только потому, что это было бы, ну, это просто диаметрально противоположно воле американского народа. Но все, что можно для того, чтобы помочь Путину, он делает. Ну, то есть, причем совершенно неважно, каковы реальные мотивы Трампа. Кто-то говорит о том, что он просто завербован, кто-то говорит о материальных стороне дела, то есть просто, что он куплен. Кто-то, ну вот я, например, считаю, что вероятность, наиболее вероятная, это то, что он просто ценностно очень близок по ценностям, по взглядам очень близок к Путину. Путину ему просто нравится. Как человек, который стал диктатором в своей стране, чего не смог добиться в своей стране Трамп. Но это не важно. Важно то, что по факту Трамп, безусловно, является союзником Путина. И вынужден хоть как-то продавать оружие Украине только потому, что такова воля американского народа и такова воля Конгресса. Ну, иначе, он все-таки человек с фашистскими взглядами в демократической стране. И вот это противоречие создает как раз полюс напряженности в отношениях между Россией и Соединенными Штатами Америки. А так, в принципе, он с огромным удовольствием бы завершил эту войну полностью, отдав Украину России. Так что в отношении Трампа все совершенно очевидно. Не все очевидно в отношении американского народа, который, в принципе, я надеюсь, скажет свое слово уже 3 ноября. На промежуточных выборах. Украина отправляет специалистов и комплектующие, то, что может сбивать иранские шахеды, и помогает защитить Ближний Восток. Путин делится с Ираном разведданными, ну и, собственно, помогает ему бить в ответ по Соединенным Штатам. Дональд Трамп не видит разницы во взглядах и в поддержке нормального, адекватного мира, скажем так. Давайте вернемся к тому, как себя сейчас чувствует Путин. Давайте я так скажу. Нам на самом деле абсолютно все равно. Но, тем не менее, Иран, которому Путин как будто бы должен был помогать, в итоге сказал, что он там соболезнует, потому что Аятолла почему-то умер. Он не сказал, что именно произошло и что Дональд Трамп бил по Ирану. Он умолчал об этом. Да? Соединенные Штаты что-то начали. Потом начали говорить о том, что НАТО в это ввязалось. И, собственно, опять НАТО во всем виновато. При этом, опять же таки, Ближний Восток и иранская карта ударов по странам сейчас выглядит так. Объединенные Арабские Эмираты, Израиль, Кувейт, Бахрейн, Саудовская Аравия, Иордания, Катар, Ирак и Оман. Это все удары, которые приходились на Ближний Восток. И, собственно, Путин как будто бы тоже был в этом заинтересован. Он говорил: Восток наш, все, Ближний Восток наш. Мы тут я все порешаю, я все могу. И, собственно, он не может защищать Иран, потому что должен вроде эти все соболезнования теперь приносить Ближнему Востоку. Но этого тоже не делает. Соединенные Штаты и Дональд Трамп, и Путин вроде как говорил, что он другой, и, собственно, с Дональдом Трампом он договорится обо всем и все порешает, и обещал это и Ирану, и Ближнему Востоку. Ну и, собственно, вот это даже не шпагат, в котором он сидит, а вот эта раскорячка, в которой ему приходится находиться. В этой раскорячке Путин находится всегда. Это удивительный акробатический такой этюд, или там такая Путин-йога, в которой он находится, она происходит постоянно, потому что, с одной стороны, он пытается устанавливать отношения
какие-то отношения с Израилем, вроде бы, просто как пример. Вот он с Израилем вроде бы как пытается установить хорошие отношения, в том числе с Хамасом дружит просто в десна, потому что первая страна, куда приехали лидеры Хамас после вот этого чудовищного террористического удара, в результате которого погибло огромное количество израильтян, первая страна, куда они приехали, это была Россия, Москва. Была встреча с руководством России. То есть и Путин пытается действительно находиться в такой вот акробатической позе. Трудно сказать, как ему это удается, но удается. Он действительно сейчас снабжает разведданными Иран, одновременно высказывает соболезнования, общается. То есть у него, я внимательно смотрю за тем, что находится на сайте Кремлин.ру, у него просто сплошной поток телефонных разговоров с лидерами Ближнего Востока. И всем он выражает соболезнования, всем он, выражает слова поддержки, и при этом спокойно предоставляет разведданные для ударов по ним же. Потому что ведь Иран не бьет по Соединенным Штатам Америки, а Иран бьет по американским военным базам, которые находятся как раз в странах этого Ближнего Востока, с лидерами которых Путин разговаривает и выражает им поддержку. Вот такая вот позиция. Понимают ли это его собеседники? Думаю, что понимают. Понимают, что перед ними лицемер, понимают, что перед ними предатель. К вопросу о том, что русские своих не бросают. Русские своих бросают всегда. По крайней мере, всегда, когда у власти Путин. А Путин у власти последние более четверть века. Так что я думаю, что мы с вами только что говорили о доверии, как о материальном факторе, который конвертируется в какие-то материальные вещи. Я думаю, что доверия к Путину просто нет ни у кого. Просто все те собеседники Путина вынуждены с ним как-то поддерживать разговор, хотя бы потому, что Путин может, по идее, наверное, чем-то навредить. Ничего хорошего Путин сделать не может, только производить зло, что доказано. Кстати, об Израиле. Он атаковал российский культурный центр в Ливане. Авиаудар по району Аль-Баят почти полностью разрушил здание. Говорят, что использовали его те, кто поддерживают путинский режим. Собственно, весь путинский режим использовал его как центр для работы ГРУ по вербовке местного населения и проведения дезинформационной кампании. Но, опять же таки, Израиль атаковал российский культурный центр. Вы знаете, это вторая война, которая параллельно идет. Сейчас вообще идет большое количество войн. Это все некоторые называют Третьей мировой войной. Это вопрос терминологии. Я все-таки думаю, что это не Третья мировая война. Это такая рассеянная война по всему миру. То есть блоков нет каких-то очевидных. Но эта вторая война, которая идет на Ближнем Востоке, это война Израиля против Хизбаллы. Она удивительная, как все, что происходит на Ближнем Востоке сейчас, потому что здесь против Хизбаллы и в поддержку Израиля выступает давний оппонент Израиля, это Ливан. Ливанское правительство заинтересовано в ликвидации Хизбаллы и в целом не против того, чтобы Израиль наносил удары по территории Ливана. Так что, а Путин находится, как известно, если брать в целом, чью сторону принимает Путин. Путин, как всегда, за террористов. То есть Путин за Хизбаллу. И поэтому прилетает и Путину. Так что такая как говорил Борис Николаевич Ельцин, такая загогулина. Израиль бьет по территории Ливана, попадая по, базам, по структурам, которые Путин организовал там в поддержку, прежде всего, Хизбаллы, потому что Путин союзник любого террористического объединения, в том числе и Хизбаллы. А Иран, Израиль, объединившись, как ни парадоксально, со своим, неприятелем, а Ливан не признает государство Израиля, это парадоксальный союз, на самом деле, как и все, что происходит на Ближнем Востоке. Иран наносит удары, опять оговорка, Израиль наносит удары по Хизбалле, и, в принципе,
Вы знаете, вот если говорить о перспективах этой войны, то в отличие от войны Соединенных Штатов Америки и Израиля против Ирана, где нет вот стопроцентной уверенности, что она в ближайшее время закончится победой сил добра, в данном случае силы Соединенных Штатов Америки и Израиля, это, безусловно, силы добра, то вот в случае войны Израиля на ликвидацию Хизбаллы у меня есть надежда на то, что это может произойти. И это, конечно, будет поражение Путина. Почему надежда есть? Потому что все-таки Хизбалла не в такой степени укоренена в Ливане. Это все-таки некоторое явление, которому противостоит в том числе и законная власть Ливана. Так что здесь надежда на то, что у Израиля будет одним смертельным врагом меньше, существует. И это будет очередное поражение Путина. Давайте о Третьей мировой. В истории человечества еще не то творилось. Но никогда не было оружия такой силы. Мы с вами тогда не жили, и поэтому нам кажется, что сейчас конец света. Но то, что произошла существенная дестабилизация региона, и наступает такой кумулятивный эффект от огромного количества региональных конфликтов и нерешенных проблем, который выливается и в экономические последствия, и в политические последствия. К сожалению, мы все решились того, что мы называем международное право. Я, честно говоря, сейчас даже не понимаю, как кого-то призывать следовать нормам и принципам международного права. Его фактически больше нет. Де юра оно есть, но де-факто его больше нет. А какое право пришло на место международного? Честно говоря, вряд ли кто-то сейчас сможет сформулировать. Нет международного права, говорит. Нужно готовиться к худшему. Вы знаете, как мне кажется, главная проблема этих людей, вот Пескова, там, Путина, Соловьева и так далее, заключается в том, что они не отражаются в зеркале. То есть, есть такая проблема, и люди иногда, как говорит, так сказать, художественная литература, перестают отражаться в зеркале и перестают отбрасывать тень. Вот с Песковым это произошло, потому что если бы он посмотрел в зеркало, то он бы увидел одного из тех, кто, собственно говоря, и разрушил это международное право. Кто в 21 веке начал разрушать международное право? Это, безусловно, Россия, это, безусловно, Путин, который, да, он это начал делать еще давно достаточно, но вот в 22 году это своим началом большой войны в центре Европы он, конечно же, добил международное право. Ну, а теперь вот говорят о том, что тот же самый Песков, который являлся языком, рупором, таким вот голосом Путина, уничтожившего, окончательно добившего международное право, вот этот человек говорит, что, знаете, нету международного права. Как жаль. В зеркало бы посмотреть, но он в нем явно не отражается в силу, так сказать, некоторых мистических причин. Еще один персонаж, который тоже уже вряд ли отображается в зеркале. Было бы прекрасно, если бы он перестал отображаться вообще, но пока, опять же таки... Здесь речь не только и не столько об этом кризисе. Это, как я уже сказал в начале, это отражение глубочайших проблем, которые сейчас вышли на поверхность и которые заключаются прежде всего в столкновении международного права и отсутствия международного права, как это было, скажем, в XIX веке, до того, как по итогам Первой мировой войны, по итогам Первой мировой войны были достигнуты определенные понимания, а потом по итогам Второй мировой войны был принят устав ООН, создана Организация Объединенных Наций. Сейчас это уже не является аргументом в дискуссиях с точки зрения Соединенных Штатов. Они об этом, как я уже сказал, открыто говорят. И мне кажется, такие дискуссии все-таки необходимы. Из моих контактов с Марко Рубио и из тех контактов, которые были у президента Путина и с президентом Трампом, у нас все-таки сложилось впечатление, что американцы как минимум хотят, чтобы их национальные интересы понимали и уважали, и в ответ они будут понимать и уважать
национальные интересы других великих держав, хотя бы великих держав. И такое понимание постоянно присутствовало. Так что у нас идет с американскими коллегами диалог на разных уровнях, в разных форматах, по отдельным кризисам, по отдельным направлениям наших отношений. Но я нисколько не сомневаюсь, что назрел принципиальный, всеобъемлющий разговор. Ощущение, что Лавров очень переживает, что России не будет среди великих стран, с которыми Дональд Трамп должен вести эти переговоры. Вы знаете, вот Лавров сейчас в этом своем монологе несколько раз произнес слово из 3 букв, которое стало абсолютно нецензурным. Это ООН. Вот, понимаете, главная проблема, ведь мы же с вами говорили о том, что да, кто разрушил международное право, это хорошо известно, но вот он употребил это слово ООН, которое, мне кажется, стало уже просто неприличным. Потому что в Совете Безопасности ООН есть одна страна, которая просто является главным разрушителем международного права и агрессором. И когда там сидит, извиняюсь за выражение, небензя и порит вот эту вот свою небензю постоянно, какой собеседник небензи? О чем можно говорить с небензи? О чем можно говорить с Лавровым? О чем можно говорить с Путиным? Совершенно бесполезно. Это люди, которые не являются собеседниками по определению. Потому что им говоришь о том, что зачем вы напали на Украину, они говорят о печенеге. Им говоришь, зачем ты даешь разведданные Ирану, он говорит о половце. А как же так? Понимаете, это не собеседники. Это люди, которые отвечают на вопрос, который час, они говорят, извините, мне вот в булочную пора. То есть они не собеседники. И проблема Организации Объединенных Наций заключается в том, что в Совете Безопасности, а это единственный орган, который может принимать некие решения, вроде бы как обязательные для всех, сидят вот такие вот несобеседники. Россия, которая накладывает вето на все нормальные резолюции. Китай, который всегда голосует, или почти всегда голосует так же, как Россия. А теперь еще и Соединенные Штаты Америки, которые тоже присоединяются к вот этим вот странным позициям при голосовании. Когда говорится о том, что когда идет резолюция о том, что Украина должна получить гарантии безопасности, очевидная вещь, очевидная страна, которая подверглась агрессии, так вместе за эту резолюцию не голосуют Россия, Китай и Соединенные Штаты Америки. Поэтому, конечно, Организация Объединенных Наций, она перестала быть не только неким инструментом, который был создан для создания международной безопасности, для предотвращения войн в мире. Что сделали Соединенные Штаты Америки для того, чтобы предотвратить войну в Украине? Ничего. Причина простая. Потому что главный агрессор сидит во главе, сидит в Совете Безопасности. А сейчас к этому главному агрессору присоединились по факту, поддерживая его позицию, еще и Китай и Соединенные Штаты Америки. То есть 3 страны, которые являются постоянными членами Совета Безопасности, они фактически разрушают эту самую безопасность. И, наконец, самое главное, то есть вот та инерция, благодаря которой долгие годы продолжал существовать тот миропорядок, который был установлен после Второй мировой войны. Вот здесь, знаете, много говорится о том, что вот дух Анкориджа какой-то там существует. Я не знаю, что это за дух, правда. Вот, так сказать, судя по всему, не очень приятный запах. Но вот дух итогов Второй мировой войны завершился. То есть вот эта вот инерция, которая была на протяжении многих десятилетий, 80 лет, она закончилась. Вот итоги Второй мировой войны, они завершились. Вот тот период, который в какой-то степени хоть как-то гарантировал отсутствие войн больших, он закончился. И теперь мир стоит на пути нового серьезного глобального кризиса.
И очертания нового мира пока не просматриваются, потому что нет итогов вот этих вот больших войн, которые сейчас происходят в Европе, которые происходят на Ближнем Востоке и не только. Так что говорить о каких-то правилах сейчас не приходится. Надо сначала закончить эти войны, прежде всего та война, главная все-таки, несмотря на то, что сейчас фокус внимания на Ближнем Востоке, главная война, несомненно, у меня в этом нет никаких сомнений, идет в Европе между Россией и Украиной. Это главная война, и от завершения, от ее итогов зависит все, в том числе и ситуация на Ближнем Востоке. Если мы уже про Небензю начали говорить, то цель спецоперации по демилитаризации Украины выполнена, заявил 22 марта постпред России при ООН Василий Небензя на заседании организации 2022 года, я напомню. Он сказал, что с учетом того, что ВСУ давно уже не воюют своим вооружением, можно сказать, что цель нашей спецоперации по демилитаризации, собственно, Украины выполнена. Теперь боевики выживают исключительно за счет поставок от стран НАТО. Это к тому, что, опять же таки, Украина отправила свои дроны и специалистов для защиты американских баз в Иордании. И в том же числе настолько очистилась, скажем так, демилитаризированная Украина, что Апти теперь говорит, что он готов ехать на Ближний Восток, помогать, собственно, там, ближнему Ирану. Надо дать Ирану все, что мы можем дать, поддержать его в чем только можно поддержать. И если было бы на то решение руководства страны, абсолютно спокойно, хоть сегодня даже я готов, как говорится, поехать и встать для того, чтобы помочь им отразить наземное, как говорится, продвижение войск, этого войска антихриста Даджаля. И встать, и лечь, и сесть, все готов сделать, собственно, но если прикажет Путин, а Путин пока не приказывает. Да, это большая беда, конечно. Готов сейчас просто встать и победить Америку, но Путин не велит. Я хотел бы вернуться к тому сюжету, который вы показали до этого. Это Небензи. Это, конечно, потрясающе. Значит, человек говорит о том, что выполнена задача, демилитаризирована Украина, и сейчас Украина ведет войну только заимствованными средствами. Интересно, а кто это? Вот это изделие под названием «Фламинго», оно кем изготовлено? Это то самое изделие, которое только что уничтожило военный завод в Удмуртии. А какими же это средствами был уничтожен, фактически уничтожен Черноморский флот России, который сейчас пытается просто, он не знает уже, куда спрятаться. То есть, значит, сначала из Севастополя он перебазировался в Новороссийск, сейчас вроде бы как из Новороссийска собирается сбежать в Балтийское море, потому что в Черном море ему нет жизни. Уничтожают один за другим военные корабли Черноморского флота. И какими силами это уничтожение происходит? Как-то почему-то никакими ни западными, ни средствами НАТО. Это морские дроны, это изобретение Украины. Поэтому, вы знаете, у меня такое ощущение, что когда Небензи открывает рот, где-то далеко-далеко из своей могилы встает Оруэлл и рвет на себе волосы и говорит: ну что же я рано умер и не послушал Небензю. Сейчас бы так интересно мог бы завернуть сюжет своих романов. Это действительно удивительно. Вот мы говорили о том, что не может существовать международный какой-то диалог. Ну о чем можно говорить с Небензи, который на черное говорит белое, и видя то, что происходит сейчас на этой большой войне, утверждает, что цель демилитаризации Украины достигнута. В результате этой войны, не только в результате, и предыдущие события, начиная с 2014 года, Украина превратилась в мощнейшее военное государство Европы. Мощнейшее. И на самом деле, да, проблем, конечно, огромное количество. Любая война создает гигантские проблемы, но Украина сейчас
насыщена оружием, в том числе и прежде всего своего производства. Ну и совместного производства. Сейчас совместное производство со странами Европы вооружение, которое уже непонятно, оно чье, украинское или совместное. Так что Небензя, ну, пусть он лучше про боевых коваров рассказывает, у него лучше получается. Да, Путин поздравил Маджтабу Хаминеи с новым постом верховного лидера Ирана. Правда, Трамп сказал, что он его не призначал, поэтому ему не нравится это предназначение. И выразил надежду, что он, внимание, продолжит политический курс своего отца. Ну, хочется, наверное, присоединиться к пожеланию, но, тем не менее, мне кажется, что это вряд ли означает долгих и счастливых лет жизни. Ну, вы знаете, ведь у вот этих 88 священнослужителей Ирана, которые назначали нового Рахбара, у них была проблема. Поначалу они хотели не называть имя и держать его в тайне по очень простой и вполне материальной причине. Потому что Израиль объявил о том, что любой преемник Айталы Али Хаминеи будет уничтожен. Ну и вот почему-то, я думаю, что у лидеров Ирана, имеется в виду духовных лидеров, вот этих 88 священников, есть основания верить Израилю. Хотя вот Израиль – это сатана, но тем не менее как-то вот верится Израилю, потому что когда Израиль что-то говорит насчет ликвидации кого-то, то почему-то это оказывается правдой. И вот они все-таки решили обнародовать имя нового Рахбара. И я думаю, что вот это пожелание идти курсом своего отца, оно означает буквально. То есть, что такое идти курсом Али Хаминеи? Это курс в могилу. Вот вполне возможно, что сын последует за своим отцом, и они там встретятся где-то, я не знаю, где, в аду или еще где-то, и продолжат богословские диспуты. Так что ситуация вот именно такая. Когда Путин поздравляет, вообще, когда Путин кого-то поздравляет, это черная метка, скорее всего, а не какое-то пожелание блага. Игорь Александрович, я благодарна вам за этот разговор. Екатерина Валерьевна, спасибо вам большое и до встречи в ближайшее время, возможно, в пятницу. Да, Берегите себя. посмотрим, сколько продержится новый аятолла в Иране. Ну и, собственно, возможно, к следующей пятнице нам уже точно будет о чем поговорить. Игорь Александрович, благодарна вам за разговор. До следующей встречи. Всем спасибо за ваши комментарии, которые вы оставляете под видео. Конечно же, за ваши сердца, которые вы оставляете там же. Ну и до следующей встречи говорим вам.